Ще з перших віків нашої ери люди дотримувались посту на знак наслідування Ісусу Христу, який пастився у пустелі 40 днів. Сьогодні цим словом називають звичайно дієту. То що ж це? Традиція чи модна тенденція? Дізнаємося, у киян. Ну, дієта сам вибираєш, а в пост є якісь продукти, що не можна. Тим, що во час поста обов'язково потрібно посічати церкви. Дієта це більше пов'язано. Ну... жизньем людей. Вот. А писк мне здається, что що это что-то набогато Ну, пост, установленный каноном и церковным, может быть, так сказать. Ну, диету сочиняют разные специалисты в этих делах. В чем суть? Ну, получается, как есть грехи определенные там, как чревоугодие. я считаю, как бы для причищения духа, как бы, люди постятся. я гадаю, что человек просто полягает в земле, в что есть жирных продуктов, не есть смаженные продуктов, ну, и такие вещи. На мою думку, это для здоровья захищать себе из микробов. О, не знаю даже. Но Суть просто в том, чтобы немножко сдерживать себя в питании. Я считаю, что каждый каждый человек должен духовно, морально, как бы себя очи... очистить немного. Не знаю, uh, честно, мы не, знаю. мы не знаем. Ну, чтобы укреплять здоровье, это вот. Отжевидрязнить от диеты украинцы могут, но разумеется, его суть одынитьи. А це ж так просто. Традиция, наверное, какая-то для верующих, когда они должны не только очищать свой организм, но еще духовно очищаться, потому что смысл поста только ну, в вере, в молитве и не только в диете там и в правильном питании. Смысл поста без молитвы и без сильной веры он не имеет никакого значения.